Вот такой вот небольшой средний частотник. Вот такой небольшой средний частотничек. Сука, слово-то какое. Вот такой небольшой средний частотничек. Всем привет, дорогие друзья, с вами R2V, и несколько дней у нас не выходили ролики. А все почему? Потому что мы употребляли спиртные напитки. Но это, друзья, не реклама. Это просто похвастаться, блядь, тупо. Итак, друзья, сегодня мы в комнате для прослушки акустики. И сегодня мы сравниваем динамики, среднечастотной динамикой стоимостью 3000 рублей. И первый у нас претендент на участие это Kix Headshot R65. Вот такой небольшой средний частотничек, довольно развитая магнитная система, 1,4 дюйма катушка, номинальная мощность, заявляемая производителем, 150 Вт, бумажный диффузор, двухволновой подвес, вот такие вот лопаточки у него, сеток в комплекте у динамика нету. У него, в принципе, кроме динамика, ни хера больше в комплекте нету. Цена 3090 рублей. Его оппонент, уже, я думаю, полюбившийся, да, всем. Не знаю, по нашему мнению, он стоил 3600, дороговато. Сейчас цену понизили до 2000, по-моему, 890 или 990. То есть тоже 3 рубля. Очень сбалансированный динамик. Это Ганнибал MH61V2. Про него рассказывать мы не будем, так как сегодня у нас новинки от фирмы Kix. Но в ценовом диапазоне они рядом, будут играть от одного канала. И в сравнение взяли мы именно его. И сегодня, чтобы было интереснее, друзья, мы подкрепим серединки высокочастотными динамиками. Вот это, честно, друзья, ну как сказать, я интересней ВЧ пока еще не видел. Это Kix Headshot TV Neo 37. Вот такая у него конструкция интересная. Ребят, но его нельзя сравнивать, да, даже вот с рупорами. Я не знаю, что это. Это либо Momo HE400, либо T34, либо BNC. Ну, конечно же, это не BNC. Но вот, знаете, да, вот эту пищалку очень неплохо играла, очень большим тиражом была продана. Цена у нее, по-моему, 3990, да. Вот у этой пищалки 4990, да, она дороже. Ребят, ну, это просто разные вещи. Она играет, ну, на 2 или на 3 даже головы выше. Я вам включу, вы это послушайте. Я, честно скажу, я первый раз слышал, чтобы пищалка так играла. Вот в таком вот именно типа размере и исполнении. Очень круто играет, прям очень. Поэтому мы ее сюда же затащили в обзор. Вот в таких вот коробках. Во-первых, коробка, смотрите. Я минут 20 искал, как она открывается. Кто там говорил, как говорит iPhone. Итак, заявка и у тех динамиков, что они умеют играть от 2 кГц и до 20 тысяч Гц. Да? Мы грубить не стали, порезали их от 3,4 кГц. Ну и распустили в полную полосу. Динамики мы процессором отрезали от 120 до 13 кГц. В принципе, попали в заявку и одного, и второго производителя. Итак, что мы сегодня делаем? Мы сегодня слушаем середины. Отдельно право, отдельно лево. Микрофон у нас, как всегда, камкодер. Послушаем отдельно пищалки право-лево. Но там даже можно не слушать, да. Я думаю, вы прям охренеете, да. И послушаем в совокупе. В принципе, 3000 это очень популярный типа размер. Очень популярные динамики Ганнибал MH. И новинка, которую, я думаю, еще мало кто видел. Kix Headshot R65. Итак, слушаем. Делимся своими впечатлениями, шутим и спать. Нет, сегодня пятница, сегодня никто не должен спать, друзья. Бухать, точно, и бухать. Итак, друзья, право Ганнибал MH61, лево Kix Headshot R65. Для друзья, кто слушает с телефона и смотрит наши видео, сегодня я буду показывать вот так. Это значит право. Вот так, это значит лево. Все понятно? Те, кто просили. Начинаем с Ганнибала.
Yeah. You know, ain't too many people gonna tell you exactly what you need to hear. They gonna tell you what you wanna hear. But I'm gonna tell you like this. You got a problem. Time to kill that ego. For real. Yeah, you got an ego that's bigger than Texas. It's so easy to break, it's super fragile and precious. Yeah, you think that everyone loves you, I'm guessing, cause you're oh so intelligent and they love your complexion. You got a mean spirit, I can feel it, really I can tell. Anytime someone is talking, you just talk about yourself. You need a reality check, you're wildin'. Need to know the world doesn't revolve around you. You got fake friends who only telling you yes, calling you great when really your life is a mess. You say your life is a story of success. I know the real you, really I'm not that impressed. You full of vanity, full of pride, living in a fantasy, acting like you living the life of a celebrity, full of lies. I'm never believing what you telling me. You deep in this insanity, need to come to reality. For real, wake up, yeah. Bring that shit up. Bring that shit up. Wake up. Hey, hey, yeah. Hey, hey, get it. Get it, hey, hey, Ну, давайте сразу, да, маленькую ремарку, что как, да, вот, по крайней мере, я не знаю, у меня уши, наверное, одинаково слышат, а может и нет, хер его знает. Здесь как-то больше вот, сбалансированности, да, что ли, звуковой картины, да, то есть тут как бы слышу почти все. Здесь зато середина. Здесь середина, по-моему, ярко повыраженней, чем здесь. Ну, то есть, не знаю, вы все будете слышать сами, я думаю, проблем никаких не будет. Но вот сейчас, мне кажется, именно так. Так, теперь пищалки. Друзья, только не пугайтесь. Вы сейчас реально охренеете. Ребят, ну, пищалки, я думаю, вы услышите и удивитесь, да. Честно, для нас был небольшой акустический шок, да, когда мы ее включили. Мы сначала не поняли, что происходит. Почему она так играет. Бать, это не просто громче, да, она, мне кажется, вот она, сука, и от 2 килогерц начнет играть. Прям, нет, ну прям реально крутое ВЧ. Мы их, конечно, сейчас задрали, да, от 3-4 кило запустили и в полную полосу до конца. Но она реально и на слух, и на вот... Короче, вот реально это интересная вещь. Кто не верит, послушайте сами. Реально штука просто охренеть. Так, ну и что, друзья, ну и давайте в паре послушаем. Тут, конечно, пищалка в этой стороне даст огромный, ну, плюс. И я думаю, что гораздо интереснее будет играть. Но, тем не менее, давайте послушаем.
Ну что, я думаю, достаточно, да, уже каждый сможет сделать свой вывод. Сегодня я, друзья, для глухих и тех, кто смотрит с телефона, показывал пальцем. Вывод. Ну, вывод отдельно по компонентам мы сказали. В двушке, да, конечно, здесь ВЧ лезет вверх настолько громче, что и общая картина наверняка будет громче. Но помните, друзья, самое главное — это покупать акустику, слушая только, сука, своими ушами. Не смотря ни нас, ни еще кого-то, а приходить в магазин, установочную студию, к друзьям, брать и слушать динамики. Потому что уши у всех разные. И каждый слышит звук по-разному. Поэтому наш совет однозначно: и те динамики очень достойные. ВЧ — это действительно очень крутая штука. Но слушать всегда надо своими ушами. Ну и что, шуточку в конце. Такая перед выходными, друзья, оптимистичная шутка. Помните, друзья, то, что вас не убивает, больше не берите. Ну а вы подписывайтесь на наш канал и живите весело.